Добрый день! Сегодня я вам расскажу про свой дипломный проект на тему проектирования и практической реализации веб-ориентированной системы управления параметрами соединенных резервуаров. Мой дипломный проект состоял из аппаратной части и программной части. То есть суть в чем заключается? Значит, есть лабораторный стенд который состоит из некоторых аппаратных элементов. Это бачки, то есть резерву, три резервуара, силовые агрегаты, это, это моторы, два мотора перекачивальных и клапан, который спускает, который, электрический клапан, который спускает в воду. Вот. и также аппарат, в аппаратную часть входит блок управления, который состоит из реле подачи, э, подачи э, питания и э, из микроконтроллера э, концерна Siemens э, модели s 7200 э, вот. этот микроконтроллер довольно, э, он его достаточно для данного, э, в принципе, для управления данным э, лабораторным стендом. В чем заключается э, именно э, суть э, все все остальное в данном, э, данном э, дипломном проекте? Остальное здесь это э, настройка скада э, системы, э, отрисовка полностью интерфейса э, интерфейса э, этого лабораторного стенда и э, на, настройка э, веб веб-доступа, то, то есть доступа по веб-протоколу. То есть э, любой человек с любой точки э, планеты может э, иметь доступ, э, если у него есть, соответственно, э, логин и пароль, иметь доступ до э, данного лабораторного стенда и, непосредственно, управлять им э, уже через просто через э, свой браузер. Для этого ему необходимо только иметь э, э, компьютер стационарный, любой компьютер, в общем, и э, доступ к сети интернет. И, соответственно, э, данные для доступа, то есть логин и пароль. И все. Э, через веб-браузер, через веб-браузер интернет Explorer э, версии 6 и выше э, человек может э, иметь доступ и управлять э, данным лабораторным стендом. Этот лабораторный стенд является хорошим примером для подальшего развития лабораторных, в принципе, лаборатор, создания лабораторных центров, так как этот центр уже является лабораторным центром четвертого поколения, то есть он имеет, он полностью компьютеризирован и имеет удаленный доступ, доступ через сеть интернет, что является снова, снова же таки экономически эффективным и Позволяет, позволяет интегрировать уже такой лабораторный практикум в, в дистанционном обучении. Вот. К сожалению, сейчас на данный момент в Украине очень мало таких лабораторных центров практически нету. И это есть еще, снова, снова же таки, очень хорошие перспективой и для развития данного, данного направления. Вот. Если чуть-чуть более детально разглянуть, э, рассмотреть, как построен, построена архитектура э, лабораторного центра, э, вот на слайде э, седьмом мы можем увидеть, э, как он выглядит в общем, то есть есть резервуары, то есть аппаратную часть, резервуары и силовые элементы, резервуары, соединенные с силиконовыми трубками, моторы и датчики, датчики уровня и клапан. И также можем увидеть блок управления, то есть три реле подачи э, питания и э, микроконтроллер э, Siemens SM200. Вот. Э, на, на восьмом слайде мы можем увидеть э, внутреннюю, внутренний уровень, то есть внутреннюю э, программу контроллера. Э, это те правила, по которым э, работает, э, все, все как бы, пере, э, работает перекач, идет перекачивание с одного резервуара во второй. То есть э, все элементы безопасности э, и прочие правила должны быть установлены именно во внутреннем э, внутренней программе и доступ к внутренней программе э, не не должен осуществляться в, только э, из лаборатории. То есть э, из э, э, из, изменить внутреннюю программу удаленно нельзя и нельзя этого допускать потому что э, лабораторный стенд должен э, работать только примером э, быть примером, э, э, быть примером э, визу, визуализации только вот этого перекачивания пере, э, перекачивания э, жидкости из резервуара вот но как бы можно э, глянуть э, примеры внутренней программы. Кстати, внутренняя программа контроллера э, сделана, э, про, э, сделана э, в э, программной среде MicroWin. Это э, специальная программная среда для микроконтроллера sm 200 э, э, И программа разработана на э, на языке Ladder. То есть это один из языков программирования э, э, логических контроллеров, который входит. Это один, из, который входит в стандарт э, в один э, в од одного из пяти э, из пяти языков программирования логических контроллеров. Стандарт, если я не ошибаюсь, Mac 611313. Вот. И Siemens обеспечивает данные, данные возможности, данный стандарт. Итак, дальше на девятом слайде мы можем увидеть как бы, архитектуру постройки именно как осуществляется интеграция в scada систему То есть у нас есть программная среда Microwing, где мы разработали... где мы разработали именно внутреннюю программу контроллера. Потом через специальную OPC сервер мы настроили доступ и OPC server, то есть утилита именно OPC сервер это утилита для для программ, OPC сервером для программы MicroWin, является э, с, э, утилит, программная утилита STM200 PC Access и э, э, с помощью данной утилиты мы можем интегрировать наши переменные уже в SCADA систему Simatic э, WinCC э, уже в SCADA системе э, как видно на э, следующем слайде десятом уже есть э, возможность управления внутренними битами памяти и изменения э, разнообразных э, переменных, которые мы уже получаем из, э, из э, внутренней программы контроллера из э, программной э, среды микровин. Э, на одиннадцатом слайде э, я предоставил э, как бы скриншоты просто скриншоты разработки визуализации и имитации перекачивания. То есть визуализацию мы делали, визуализацию мы делали через графичный редактор NCC Graphic Designer, который также входит в, в программный пакет в И с помощью редактора сценария Global Script который также входит в программный комплекс SCADA 7 ВНЦЦ, мы э, реализовали, э, реализовали имитацию перекачивания на языке C++. То есть им, э, мы отрисовали виртуальный интерфейс, э, виртуальный интерфейс и, собственно, все, все, все эти операции делали в скадосистеме э, системе а, э, На 12 слайде у нас представлен э, просто архитектура подключения э, полностью, как работает э, лабораторный, лабораторный стенд, как работает весь проект. То есть у нас есть лабораторный стенд, у нас есть сервер в НЦЦ, э, который подключен в сеть интернет, и э, с машины студента, либо оператора, э, уже студент, либо оператор может э, подключиться, э, имея доступ к интернету, к серверу, и, соответственно, иметь доступ э, к, данному лаборатор... к управлению данным лабораторным стендом. Вот. Значит, реализация веб-доступа представлена на 13 слайде. Значит, первым делом, что для реализации, реализация также, также осуществлялась через систему с систему системой и э, первым делом, что для этого нужно, это создать права, э, правила доступа э, пользователей, то есть э, логин и пароль, это должно быть создано на стороне сервера администратора, э, так как э, это первый и основной элемент защиты, э, защиты доступа к лабораторному стенду, и также э, потом э, след следующим э, шагом это э, уже непосредственно э, настройка протокола доступа э, с помощью э, с помощью э, утилиты WinCC веб э, конфигуратор и уже э, настро и уже с последним шагом является публикация э, кадров визу, визуализированного стенда публикация в сети интернет с помощью э, утилиты программной утилиты Vincet Web Publisher также которые входят в, в, в программный пакет Siemens э, вот на, э, на 14 слайде мы можем увидеть уже скриншот э, скриншот уже лабораторного, виртуального лабораторного, виртуальной лабораторной среды, точнее, не столько виртуальной, сколько реальной, просто отрисован в, в SCADA-системе и опубликован уже в сети интернет, и на скриншоте видно, что это именно, именно скриншот из э, интернет-эксплорера, из именно из интернет-эксплорера. То есть для начала лабораторного практикума, как я уже говорил раньше. Э, пользователю нужен всего лишь конечным пользователю нужен всего лишь компьютер подключенный к сети интернет с операционной системой Windows и уже, кстати, установлен по умолчанию интернет Explorer в версии 6 и выше. Ну и, соответственно, данные для доступа, то есть логин и пароль. На 15-м слайде мы можем увидеть алгоритм работы проектированной системы. То есть сначала э, осуществляется включение лабораторного стенда уже на стороне, э, на стороне администратора. И э, потом, собственно, осуществляется вход э, пользователя, э, доступ э, при вводе корректных э, данных доступа э, пользователь уже будет иметь, будет, пользователь будет загружен э, интерфейс э, лабораторного стенда, и он может уже выбирать конкретные элементы э, перекачивания и управления лабораторным стендом. То есть, э, то есть э, выбирать, какой, э, какой э, насос запускать, к которому насосу подавать питание, чтобы он включился, либо клапану для спуска. В общем, подведя итоги данной лабор данного дипломного проектирования, хочется отметить, что, как я уже говорил, это есть хорошие перспективы и для подальшего развития лабораторного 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 комплекса в, в в учебных заведениях в целом и также это есть хороший хорошим примером для для реализации э, лабораторных практикумов дистанционно и, э, в общем, э, в принципе, в принципе, это есть самые основные э, аспекты, по которым э, был, проектирован данный, был спроектирован данная лабораторная, была э, данная лабораторная установка. То есть показать, что э, это делать можно, это делать нужно и э, это это делать очень интересно. Вот. спасибо вам за внимание. Еще хотел бы прочитать цитату известного американского писателя Леонарда Луи Левинсона, который сказал: инженер это человек, который способный взять теорию и приделать к ней колеса. Вот и Действительно это так, потому что это показывает, что главной идеей этого проектирования было, что, что любая разработка начинается с идеи. И главной идеей это было желание дать вот этот веб-доступ для реального лабораторного установки. Просто вот это и есть как бы основной основной а, основной аспект Все, спасибо спасибо за внимание